Пресс-служба главного управления МВД по Подмосковью. Антонелли стал одним из трех спортсменов, пострадавшим в результате аварии. отмечу что сразу после аварии гонка в классе суперспорт была остановлена, позже отменена. Также был отмененный второй заезд в главной категории супербайк. Официальная причина – сильный ливень над трассой москва Рейсвей. Японские ученые из университета Киото изобрели особый реагент, который в будущем сможет решить проблему озеленения пустынь. Если эту субстанцию нанести на песок, то до 70% влаги, содержащейся в воздухе, будет сохранено в верхнем слое почвы, пишет портал новбук.ком. No в авторов изобретения оно будет востребовано в странах Африки, Ближнего Востока и Центральной Азии. При этом стоимость реагента составляет около 100 долларов за одну тонну это пока все новости. С вами был Валентин Алфимов. Всего вам самого доброго. До встречи в следующем выпуске. Я напомню, что эти и другие новости вы можете видеть на сайте информационного агентства Национальной службы новостей nsn.fm. Смотрите, я на шапку одел, снял, на бочок